Делиться. очень близко мне человека была операция, сложная операция, а последствия химии, и после химии весь разрушенный организм. Буквально все. Ну буквально все. Вот дисбаланс полный. И врачей назначили химию, ну, еще там всякую всячину и эти, препараты гормональные. Сначала на 5 лет, а потом стали 10 лет по новому. По новому назначению врачей, мировых как бы. Вот, она принимала 4 года, а потом мы пришли в новую жизнь. И в новой жизни и врач сказал на диагностике, сходите с этого. И она сошла. И вот последний результат. Ну вы все знаете, что такое диагностика. У нее абсолютно зеленый крестик.